Вот такой он отпуск. Что нового? Заставляют вставать в 5 утра. Ну, интересно. You better listen up, listen up. There's not a thing that I can give from you. Boy, I don't need that much, need that much. Можешь снять, как тебе мама сейчас брызнет? Yeah. Ну, сейчас как брызнет, и ты меня брызнешь. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. Всем привет! Мы уже второй день в дороге. Сегодня мы ночевали во Владикавказе. И давайте посмотрим, где же мы остановились. Чудесная спальня с крутым пледом. Это типа гостиная. У нас трехэтажная квартира, и на каждом этаже есть туалет с ванной. Самое крутое, что здесь есть, это лестница. Вторая спальня. Еще одна гостиная, а на первом этаже ванна. Да, и пойдем на кухню. Привет, очень милый песик. И, ну и мои родители тоже очень милые. А тебе здесь нравится? Сожрать меня хочешь? Последний день в России, сейчас мы собираемся, выезжаем и едем в Грузию. Сегодня мы, скорее всего, остановимся ночевать в Грузии. It's a trap. Какое-то клевое место в Грузии. Это замок, да, какой-то? А что за замок? Круто. Рабочая церковь. Подвал какой-то. Ощущение, что оттуда сейчас зомби выйдут. Не русские окна, а мочек уже что ли? Жесть, страшно. Там тупик? А там зомби есть? Господи! Мы, короче, в общественном туалете. Ты какой, а? Я с фотоаппаратом. Это сейчас такая глобальная плата, да, вообще? Да. Похоже на гробы. Жутковато. Мне страшно, если что. Лена, иди! Не смотри вниз! Ничего, не смотри только вперед! Люди ходят в кроссовках. Ну так это то люди умные. Спасибо! Грузинская сладкая лепешка. Грузия! Салам Абашава, очень крутая гимнастика. Может быть. Ну, в общем, тут очень красиво. Мы едем в Батуми, а завтра едем в Турцию. В Батуми мы сегодня в первый раз увидим море. И в Турции второй раз. Вот так вот. Да, давай их больше. Мне нужен смешной контент. There is this place where we can go. Where it's always shining like the snow. Цвет воды похож на воду в озере Рица, который где в Абхазии. Очень-очень красивый. Как вот этот цвет называется воды? Мега красивый называется этот цвет.